Привет, друзья! Если у вас, как и у меня, остались вот такие обрезки из лаваша, и вы не знаете, что с ними делать, ни в коем случае их не выбрасывайте. Сегодня я вам покажу потрясающий рецепт. Мы будем готовить замечательную запеканку или пирог из обрезков из лаваша и из творога, из простых доступных продуктов. Получится очень вкусно. Нам понадобятся ингредиенты, которые всегда есть под рукой. Это творог, сахар, ванильный сахар, яйца, лаваш, обрезки из лаваша и сметана. Этот пирог на самом деле готовится очень просто, из разряда, знаете, все смешал и в духовку, и готово. И что хочу вам сказать, творог. Я использую сладкий творог с курагой, уже готовый, покупаю в магазине. Не обязательно использовать точно такой же, берите любой, на ваше усмотрение, любой жирности, тот, который вы любите. Сегодня я использую творог 18% жирности. Творог я всегда слегка разминаю вилочкой и отправляю сначала сюда 3 яйца. Я на самом деле разбила 3 яйца, но смотрите, одно яйцо имело двойной желточек, поэтому получилось, что у нас здесь не 3, а 4 желтка. Помимо яиц добавлю пакетик ванильного сахара для чудесного аромата и щепоточку соли, чтобы усилить вкус будущего пирога. Еще нам понадобится 500 мл сметаны, я использую сметану 10% жирности. Готовлю также этот пирог на греческом йогурте, тоже 10% жирности, и получается вкусно как со сметаной, так и с йогуртом. Сметана придаст нежность, сочность, пирог получится на самом деле очень вкусный, очень мягкий и очень-очень нежный. Творог у меня изначально сладкий, но я добавила сюда сметану, поэтому все же я его немного разбавила, поэтому после того, как я его попробовала, мне показалось, что капельку сахара не хватает, я ее добавлю. То есть надо пробовать и уже определяться по месту. Если вы используете, конечно, сладкий творог, нужен вам сахар дополнительный или нет. Эти обрезки из лаваша у меня, конечно же, разные формы, потому что использовала я их для разных целей. Для пирога мне нужно вот так разорвать их на небольшие кусочки, примерно на вот такие небольшие квадратики. Наш пирог получится без теста, с лавашом, но при этом все проще, чем если бы мы придавали ему какую-то особую форму с помощью листов лаваша. Просто все забрасываем сюда, к нашему творогу, и хорошо перемешиваем до однородности. Прежде чем отправить всю эту творожную массу в нашу форму, обязательно следуйте золотому правилу пирогов из лаваша, я так его называю. То есть мы должны дать массе заранее немного постоять, минут 10-15. Для чего это нужно? Лаваш за это время впитает часть влаги, часть жидкости, немного разбухнет. И когда вы будете выпекать пирог, он будет гораздо мягче и гораздо вкуснее. Поверьте, проверено на практике уже сотни раз. Выпекать пирог я буду в силиконовой формочке, можно смазать ее тонким слоем растительного масла, если вы тоже используете такую форму для выпекания. Отправляем все это в духовку на 30-35 минут при температуре 190, можно увеличить в конце до 200 градусов, чтобы пирог покрылся красивой румяной аппетитной корочкой. Если любите рецепты из лаваша, дайте знать об этом в комментариях, я оставлю для вас в описании к этому видео интересные рецепты на нашем канале и плейлист, в котором вы можете найти похожие пироги и другие блюда, которые я готовлю тоже из лаваша. Пирог только из духовки, он поднимается во время выпекания, через минут 5-7 он осядет и станет более плоским. Если я достану сейчас пирог из формы, пока он горячий, и начну его нарезать, он может слегка расползтись, то есть лучше немного подождать, я советую подождать минут 10-15, чтобы он слегка остыл, потому что творог горячий, лаваш он тоже размяк, он горячий, пирог очень нежный, и во время разрезания будет немножко не так хорошо держать свою форму. И, кстати, что хочу вам сказать, этот пирог безумно вкусный, как в горячем, так и в холодном виде. Пирог очень ароматный и красивый, в духовке он, конечно же, поднимается, потом слегка опустится, творог может местами немножечко треснуть, но это не суть, главное, что он безумно вкусный, такой, друзья, нежный
и воздушный. Я вот сейчас его нарезаю, он мега нежный. После остывания, конечно же, разрезать намного легче. Посмотрите, лаваш оказался где-то посередине. Очень красиво смотрится в разрезе, при этом безумно вкусная выпечка. Для чая, кофе можно подать, можно полить вареньем, медом или каким-нибудь сиропом. Вот такая вкуснятина, готовьте на здоровье! Теперь вы знаете, куда использовать обрезки из лаваша. Приготовьте этот пирог, он безумно вкусный, и поделитесь вашими впечатлениями в комментариях под этим видео. Еще раз хочу сакцентировать, что в холодном виде я, например, обожаю этот пирог именно охлажденным, он тоже безумно вкусный. Правда, если, конечно же, доживает, потому что съедается очень быстро. Готовьте на здоровье, подписывайтесь на канал, увидимся очень скоро с новыми классными рецептами. Пока-пока!